редкое природное явление. Слепой дождь. Яркое солнце и ливень. Дуба, а ты где вообще? Прячется. Ой, мокрая какая фиша. Брала бы пример свиньи под навесом. Венечка сухая, а киса мокрая вся. Буба. Бубочка. Бубочка. Ну и куда ты пошла? Мокнуть опять? Или у тебя там убежище? Здравствуйте. Универсальная машина просто возит всех. От леопардов до дров. Рабочая лошадушка. Японцы, молодец. Вы увидели, как мы эксплуатируем Субару, да? Да. А что, это им наоборот в рекламу. О, наши лошадиные друзья пришли. У нас есть им подарочек. Подарочек. Красота. Сейчас поближе подойдет. Бежать, что ли? Али, не бежать. Коли пришли. Я тебя уж на ручках не удержу перед коня. Ого, ого, ага. Все в шоке. О, очередь. Смотрите, какие скромные такие. Да мы у вас тут вообще в овощной яме посидим. Да кушайте арбузик, это вам. Это вам. Мамка, это ты? Это ты? Скромные лошадки стесняются. Нём-нём-нём. Ой, какой вкусный арбузик. Ой, какой вкусный арбузик. Скажи, кто там у вас такие сидят? А смелые вообще. Муся, ты же их знаешь. Я их знаю, конечно, ты что они такие страшные? Я вообще боюсь. Еще кто-то там прибежал. Да, соседушки. Ой, пока мы отвлеклись на кошку, тут стол уже пуст. Стол уже пуст. Три белых коня все съели. А тебе не досталось ничего, серый. Все. Съели. Звери наши трусы. Близко не подошли. Ну не, Веня подошла. Я за город, пустите меня вообще в бой. Кто это? Веня, коневки. Коневки, давай. Ой. Сломала нам. Они ускакали, можно вернуться, да? Все. Импровизированный забор устоял. Опа-опа-опа, схожу, теперь я смелая кошка. Ой, какая смелая, когда никого нет уже. Вообще. Где вся твоя чистоплотность? Я этим был лошадям, когда лабы. Вот сейчас. Да-да-да. Это у нас Венза, немножечко отмороженная. Кошка, сколько всего интересного. Ты позабыла?
Это у нас там только пастухи издалека. А здесь-то вон сколько всего. Кони, коровы еще. Коровы слишком страшные. Кони-то страшные, а коровы вообще чудовища. С другой цивилизации. Да, узнали бы кони, что у вас сегодня на ужин конина тоже. Не были бы так беспечны, заходя в гости. Чудище, чудище, ты что такое бесстрашное? Тебе лет-то уже под 80 по человеческим меркам. Я говорю, конина навернула. Сразу осмелела. Все, наконец-то гулять поехали. Боже мой, Вовочка, какой ты модный. Кошка уже хочет, вообще говорит, тут кри, давай уже поехали. Поехали гулять, уже поехали. Венза, давай. Следующая. Молодец. Едем. С нами на прогулку едет Геннадий Мягкий. Здравствуйте. Недельку-то в селе своем сидели, никуда не выезжали, да? Уже и забыли, как это. Ой, как интересно. Как интересно. Нет покоя шилопопом. Буся, посмотри на Веню. Какая она вообще умиротворенная и спокойная. А ты носишься по машине туда-сюда. Идет такая приличная за модным Вованом. Пойдем. Пойдем, пойдем. В село Клещовино. Благо в этом году как-то клещей особо и нет. Все вкусно пахнет, как все вкусно пахнет. 100 лет не гуляли, да? Интересная шкарлупка от яичка голубая. Так вот снимаю. Все-таки насмотрелись обе. Снимаешь их, снимаешь, ракурс хороший, ищешь, ищешь. И как скатился с горы куда-нибудь вообще. На шишках. Как на роликах. Опасное дело. Нужно быть мягким. Если упал, то сам на себя. Венза, осторожно. Венза, помни, что ты не леопард. Не ходи зачем туда. Зачем ты туда собираешься? Венза, ну-ка прекрати. Собака это вообще. Отчаянно. Риска, что ли? Вдоль берега. Кто это там, Буся? Нифига себе. Кто это там? Туристы. Офигеть. По воде, ничего не боятся. Туристики, да? Ой, какие! А тут на них с берегов высматривает река Амазонка, а сверху на них смотрит ягуар. Проплывают на своих коряках. Каяках. Красота, Бусенька, да? Все бабушки летают. Ромашки. Да, очень сложно уловить красивый кадр глазами. Такая красотища невероятная. А освещение не так падает, и все. И уже не такая красотища. Да и кошка особо не хочет позировать. Да, кошка ушла.
минутка нежности. Ходила-ходила по своим горам. Надо с Волочкой пообниматься. Пиши дальше. Все, говорит, хватит тебе. А то привыкнешь сильно к нежности. Венчики нежности не нужны. У меня дел по горло. Закусали комары и оводы, да. Закусали маленькую девочку. Нужно изваляться, чтобы они отстали от тебя. Молодец, молодец. Окончание выходного дня деревенского. С какими-то колесиками. Прошла. Не знаю, посмотри. Посмотри. Ой, ой, в окошечко глянули. Бедная кошечка пугает все. Вообще. Буся.